Последствия хлопка газового баллона в квартире дома в Заинске. Тогда за секунды обрушились кровля и фасад, пострадали 10 человек, в их числе и ребенок. Один человек скончался в больнице. Прокуратура раскрывает статистику. Это не первая и не последняя подобная смерть за ушедший год. 8 наших сограждан погибло в прошедшем году в результате взрывов или отравления бытовым газом. Только с начала года 2 семьи отравились угарным газом в столице республики. Причины традиционные. Выход из строя элементов газового оборудования, неправильная его эксплуатация, проблемы с вентиляцией. Эту тему Ильган Иванович вместе с прокуратурой, ее надо все равно держать на контроле, ответственность огромная. Не меньшая по важности ответственность за будущее молодежи. Рустам Минниханов призвал обратить внимание на ее увлечение опасными течениями. Наиболее востребованными на территории республики по итогам прошлого года были деструктивные сообщества с криминальной тематикой, сторонники неонацизма, радикальные фанаты и другие. Улучшенный прокурорский инструмент для этого – проект ОКО, пока кроме Татарстана, внедряемый в 3 регионах России. Он помогает искать негативный контент, который сосредоточен в сети. Не меньшее внимание к финансовым пирамидам. В прошлом году в них татарстанцы потеряли миллионы рублей. Почти столько же ушло в карман недобросовестным работодателям. Весь год прокуратура боролась за возврат зарплат обманутым рабочим. В итоге за год, благодаря прокурорскому реагированию, рабочие получили порядка 600 миллионов рублей, но свести долги к нулю так и не удалось. Поэтому уже к началу этого года в Татарстане еще остается 5 предприятий-должников с долгом в 2,5 миллионов рублей. По материалам, направленным работникам прокуратуры, возбуждено более 80 уголовных дел. За год преступность снизилась на 5%. Это лучший показатель последних лет. Рамиль Шайдуллин, Ренат Сафин, ТНВ, Казань.